Вот в сосновом бору наблюдаем подосиной желтобурой. Вот такие вот два крепыша. Никита нашел, кстати, очень сыро. Срезай. Хороший вообще, да? Чистые, как слеза просто. Ну, это один ходит проволочник. Залез, ну ничего. Вообще чистейший. Ну, прохладно уже. Еще ночью градусов 5 всего. Да. Вот, собственно, лес. А вот сейчас мы наблюдаем так называемый польский гриб. Один из моих любимых грибов. Сейчас я срежу его, покажу. Осенний грибок. Очень любит в бору расти. Вот так он выглядит. Похолодало наконец-то. Дожди прошли. Пошли польские. Обычно растут большими семьями. Но в данном случае всего вижу я, вот, которого срезал. И вот еще парочка. Но бывают семьи я собирал по полсотни. Даже больше. Штук по 60. Вот еще польский. Вот такой красавчик. И вот крупненький такой. Вот такой. Так, Никита беленький нашел, боровой. Он полностью червивый, старый. Старый, да. А вот рядом гриб синяк. Вот он стоит. Но мы их не собираем. Пускай растет. Еще один синяк, да? Вот еще гриб синяк. Вот он стоит. А теперь наблюдаем поляну болотвиков. Такие вот тут березовики. Вот раз, два, три, 4. По траве, наверное, если полазить, еще есть. Сейчас сначала эти посмотрим. Вот такого гладыша еще нашел. Оп. Труха. Посмотрим маленького. Если он труха, то большой даже трогать не будем. Труха. Пускай стоят себе. В самой чащобе вот такой черноголовичек. Подберезовик. Вот такой вот, который зеленеет, как подосиновый. И еще один. Опа. Какой. Немного дырок есть. Посмотрим потом. И не сходя с этого места, еще один. Черноголовички. Люблю такие подберезовики. Ну вот они червивые все, блин. Подосиновичек. Опа, какой. Все, труха. Давай, срезай своего. А я тебе говорю, здесь все время подосиновики. Блин, комаров сколько. Но это неплохой. Помоложе. Очередной черноголовичек. Нормальный.